Привет, ребята! Вы на канале «Рисуем простые рисунки». Давайте нарисуем единорожку. Начнем с ушка. Теперь рог. И челочку. Нарисуем мордочку и улыбку. Носик. И милый глазик. Вот такая улыбчивая получается. Нарисуем крылышко. И второе. Рисуем ноги. И, конечно, хвостик. Обведем рисунок черным маркером. И раскрасим розовый, голубые крылышки. Закрасим всю единорожку светло-голубым цветом. Ребята, если вам нравятся мои рисунки, ставьте лайк, подписывайтесь на канал и нажимайте на колокольчик. Желтый. И хвостик сделаем желтым. По контуру обведем темно-голубым. Добавим немного оранжевого. И украсим сердечками.
Всем пока!